Самый большой регион России – это Якутия. Его площадь составляет больше 3 миллионов квадратных километров, а это почти столько же, сколько территория всей Индии. Климат здесь резко континентальный – от минус 50, минус 60 градусов Цельсия зимой до плюс 30, плюс 40 летом. Именно в Якутии находится Северный полюс холода. На право носить это название претендуют 2 населенных пункта – Оймякон и Верхоянск. А еще здесь живет один из коренных народов Сибири – якуты. Их численность достигает порядка 480 тысяч человек. Долгое время этот народ жил уединенно и в отдалении от других этносов, что позволило сохранить уникальную самобытную культуру и религию. Как живут якуты? Откуда они появились, когда пришли в Якутию и почему она Саха? Что едят якуты, почему строят круглые дома и как называют русских? Сегодня мы расскажем подробнее о самом большом коренном народе Сибири. Друзья, перед просмотром не забудьте подписаться на канал Ямал Медиа. Здесь вы найдете все о жизни арктического региона, сюжеты об удивительных местах Крайнего Севера и людях, которые здесь живут. Подписывайтесь на Ямал Медиа, а мы начинаем. Предками современных якутов называют тюркское кочевое племя курыканов. До XIV века они жили в Забайкалье, куда пришли из-за реки Енисей, а затем поселились у берегов Лены в долине Туймаада. Позже именно в этом месте вырос нынешний Якутск. Сами они называют себя Саха, а во множественном числе Сахалар. Отсюда и название региона – Республика Саха. Еще одно древнее название этого народа – Ураанхай. Его используют в торжественных речах, песнях и якутском эпосе Олонхо. А людей, которые родились от смешанного брака между якутом и представителем европеоидной расы, называют сахалярами. Не путайте его со словом «сахалар». Коренные якуты имеют овальные лица с широким лбом, почти черными глазами и прямым носом. Цвет лица обычно смуглый или бронзовый, а волосы черные и прямые. Смуглый цвет кожи не случайен. Он достался якутам от предков, которые в процессе эволюции не утратили пигмент меланин. Именно он отвечает за загар и цвет кожи. На Крайнем Севере солнце бывает очень ярким. Меланин защищает организм от ожогов и воздействия ультрафиолетовых лучей. Традиционно якуты занимались скотоводством, оленеводством, рыбалкой и охотой. Так в степной зоне Центральной Якутии разводили крупный рогатый скот и коней. За это в русских документах XVII века их даже называли конными людьми. За лошадьми ухаживали мужчины, а за коровами – женщины. Рыболовством занимались преимущественно те, у кого не было коней, так называемые пешие якуты. Для ловли пользовались разнообразными снастями – неводами из конского волоса, сетями, мордами, вершами и острогой. На севере больше разводили оленей и охотились на лося, зайца и птицу, которые были основным источником пропитания. На промысел ходили с быком. За крупное животное прятались, когда подкрадывались к добыче, а по звериному следу гонялись на лошадях, иногда с собаками. Земледелие появилось у якутов только в XVII веке. Его заимствовали у русских, однако вплоть до XIX века оно оставалось не особо развитым. Чаще выращивали ячмень, иногда пшеницу. Якуты были отличными мастерами по обработке дерева и художественной резьбе по нему, выделке бересты, кожи и меха. Из кожи делали посуду, из ковровых шкур коврики, из заячьего меха теплое одеяло. В отличие от других народов Сибири, якуты занимались лепной керамикой. Также они ковали железо, умели плавить и чеканить металлы, серебро, медь и другие. Передвигались верхом, на лыжах и санях, в которые запрягали быков и оленей. По воде плавали на берестяных лодках, плоскодонках и парусных карбасах. До 20 века якуты жили в урасах и бревенчатых балаганах, так называемых якутских юртах. Ураса – это летнее жилище. Оно представляет собой конусообразный шалаш. Чтобы его построить, в землю по кругу вкапывали 10-12 столбов высотой примерно 2 метра. Сверху на них накладывали деревянный круг, а к нему прислоняли шесты длиной до 8 метров. Затем строение закрывали берестой, которую предварительно вываривали в воде для прочности. В центре жилища устанавливали очаг, а вдоль стен – нары. Жили в урасе с мая по август. Она хорошо спасала от жаркого лета. На зиму перебирались в балаганы, при этом урасу не разбирали, а просто оставляли до следующих теплых дней. Якутские юрты строили из круглых бревен, для этого использовали только мелкие деревья, а рубка больших считалась грехом. Чтобы определиться с местом будущего балагана, обращались к шаману. Крышу жилища покрывали берестой,
Внутри устанавливали камин, обмазанный глиной, а вдоль стен широкие лежаки разной формы. С 20 века якуты начинают строить избы, как у русских. Основа якутской кухни – это блюда из продуктов животноводства и рыбы. В пищу употребляется конина, оленина, говядина, добытая на охоте дичь и сибирская рыба – осетр, омуль, пеледь, хариус и другая. Рыбу жарят или варят прямо с головой. Также широко используются субпродукты. Из потрошков готовят суп, из крови колбасы и другие деликатесы. Якуты умеют делать конский и говяжий ликер, а из замороженного оленьего мяса и рыбы – строганину. Овощи, грибы и фрукты практически не используются в традиционной кухне. Вместо чая пьют морс. А еще существует множество молочных блюд. Простокваша суарат, взбитые сливки керчех, крем из взбитого с молоком масла кобер, творог иедегей, сыр суумех и, конечно, знаменитый напиток кумыс. Его готовят из кобыльего молока, охлажденной кипяченой воды, пастеризованного молока и закваски. Все это заливают в один сосуд и оставляют на время, периодически взбалтывая. Считается, что кумыс очищает организм от шлаков и вредных для здоровья веществ, придает силу и бодрость, усиливает кровообращение и полезен при различных заболеваниях, от желудочно-кишечных до сосудистых. Как мы рассказывали в начале, долгое время якуты жили довольно обособленно от других народов. Однако в XVIII веке небольшие группы русских крестьян стали селиться по берегам реки Лены в ее верхнем и среднем течении. Якуты называли их луча. В своей книге польский сибириевед Вацлав Серошевский пишет, что в якутском языке это слово не имело значения, но по-эвенски оно означало «пугало», «урод» или «страшный человек». Кроме того, в якутских сказках злые демоны часто были похожи на русских. По другой версии, во многих языках сибирских народов слово «луча» имело 3 значения – воин, торговец и даже злой дух. А журналист и этнограф Исаак Шкловский в XIX веке писал: «Якуты называют русских «неуча». Предполагается, что это указывает на неоднородность народа, смешение крови. Однако до русских также называли бурят, которые вытесняли якутов с озера Байкал на север. И только потом это название перешло на русских, как на новых неприятелей. До того, как на территорию Якутии пришли русские, здесь было распространено тенгрианство. Так местный народ считал себя детьми бога Тенгри и верил в 3 мира – верхний, средний и нижний. В верхнем живут айы или ангелы, в срединном – люди, а в нижнем – абасы, то есть демоны. Якуты почитали священные места – горы, деревья, реки. До сих пор ежегодно празднуется Исыах. Это весенне-летний праздник в честь духов Айы и возрождения природы. Раньше его отмечали в день летнего солнцестояния, 21 июня, а сейчас в удобное время во второй половине июня. Также якуты верят, что у каждого человека есть душа – кут. Она состоит из 3 частей – иекут, или материнская душа – это то, что передается от родителей. Буоркут, то есть земляная душа, физическое тело. Салгынкут, или воздушная душа, обозначает интеллект, разум. В январе 2012 года в регионе официально зарегистрировали новую традиционную якутскую религию. Она называется Айы. В ней сохранилась большая часть обрядов и традиций от предыдущих религий, кроме бога Тенгри, который сейчас не почитается. Кроме того, в XVIII веке произошла массовая христианизация коренных жителей Ленского края. Это событие стало толчком в развитии народного образования и просвещения народов Якутии, а также появление литературы на национальных языках. В наши дни якуты живут в городах, поселках городского типа и сезонных поселениях. Здесь современные достижения находятся бок о бок с традициями. В домах появились компьютеры, но не исчезли кожаные сосуды для кумыса, национальные наряды сменились на современную одежду, но обувь по-прежнему предпочитают традиционную. Говорят, пока ничего теплее унтов не придумали. Благодаря такому образу жизни и почтению к своей культуре народу удается сохранять ее и передавать богатое наследие новым поколениям. Большое спасибо за просмотр. Если вам понравилось видео, поставьте лайк и оставьте комментарий, а также подпишитесь на канал Ямал Медиа, чтобы узнать больше полезного.